Я спустился с лестницы и подошел к двери. Стуки все усиливались и усиливались. Я боялся издать звук, поэтому я ходил на цыпочках, чтобы оно подумало, что дома никого нет. Слава богу, свет не горел нигде. А потом я вспомнил, что на втором этаже я оставил ночник. Хоть я уже и взрослый, но все равно очень боюсь темноты. Тот ночник очень яркий, поэтому снаружи можно было увидеть, как он горит. Я задумался и понял, как оно узнало, что я дома. Я стоял у двери около часа, и тут звуки резко пропали. Я уже подумал, что оно ушло, но через 2-3 секунды я услышал звук в окно в зале на первом этаже. Но тут меня спасла моя паранойя. И я зашторивал окна на ночь. Но стук становился все сильнее и сильнее. Тут я не сдержался, поднялся наверх и позвонил в полицию. Так как я боялся того, что оно меня услышит, я говорил шепотом. Мне казалось, что я уже спасен, но вдруг я услышал стук в окно на втором этаже. Тогда я уже испугался так сильно, что даже случайно выронил телефон на пол. Звуки на пару секунд прекратились, а потом оно так затарабанило, что я подумал, оно выбьет стекло, но я купил прочное стекло, настолько прочное, что даже патроны его не берут. Но это меня не успокоило. Я взял твердую книгу в руки и замахнул на окно, чтобы, если оно его разобьет, я ударил его.